Путешествие, приключения и, наконец, возвращение. Эта книга завершает трилогию Аарона Беккера. Как и предыдущие две, эта книга вышла в издательстве Ман, Иванов и Фербер. Тот же формат, то же качество. Для тех, у кого есть предыдущие две книги, эта книга – обязательное приобретение. Она ставит все на свои места и полностью завершает круг истории. От предыдущих книг она отличается тем, что здесь в волшебный мир попадает также и отец девочки. И именно он помогает детям справиться со всеми приключениями и выйти победителем из этой истории. В этой книге нет слов, историю вы придумываете сами. А на иллюстрациях вы каждый раз можете найти что-то новое, настолько они детальны и проработаны. Поклонники серии смогут найти в этих трех книгах тонкие различия, которые делают серию уникальной. Это первая книга серии «Путешествие». Именно с нее все начиналось. Архитектурные фантазии, фантастически хитрые, сложные пейзажи. Эти книги действительно уникальны. Первая книга была отмечена почетной премией Калдекотта в 2014 году. Вторая книга в серии «Приключения». Это трилогия, которая состоит из трех книг. Книги в твердых обложках почти квадратного формата, бумага плотная, мелованная. Историю можно просматривать много раз, с точки зрения каждого персонажа. От этого она меняется. Драма, приключения, эмоции – здесь есть все. Это признанный хит на рынке детской литературы.